Вот слышите, какой звук идет, да? Вот только поменял сцепление. Вот вроде как и посередине кузова, значит, это подшипник, наверное, подвесной кардана. Вот. Либо тяжело как бы определить по звуку. Вроде как и в середине воет, а вроде как и в передней части. В общем, почему думаю про сцепление? Просто поменял практически все. То есть выжимной поменял, корзину поменял, поменял диск сцепления. Единственное, что не менял, это подшипник, который находится, ну, в середине маховика, куда вставляется первичный вал коробки передач. Вот. Ну вот, теперь думаю, либо это он, либо кардан. Ну, не кардан в смысле, а подвесной подшипник. Звук вот как-то, либо вот посередине, либо там. Вот, все работает, сцепление работает. Вот на газ нажимаем. И тахометра, стрелка, и спидометра все стартуют одновременно. То есть, блин, что это такое вот? В общем, буду разбирать, вскрытие покажет. Ну вот, снимаю видео, конечно, потом выложу, покажу, откуда такой звук и что это такое, и с чем, что это означает. В общем, еще раз заключение. Либо подвесной кардана, подвесной подшипник кардана, вот, либо вот этот вот подшипник, который стоит, ну, в коленвалу, получается, этот подшипник стоит. Ну, если вы сцепление снимали, то увидите этот подшипник по центру маховика. В общем, туда вставляется первичный вал коробки передач. Вот. Вот с горки едешь, не шуми, только вот газ, когда прибавляешь. Вот. Сцепление работает. То есть, если там был бы какой косяк в сцеплении, то есть, ну, понятно, это был бы шорох, лепестки бы там, пружины там дребезжали бы, что-то такое вот было бы. Вот. Но ничего такого нет. А вот этот звук, в общем, что-то я думаю, что, скорее всего, это подвесной подшипник кардана. Вот. Ну ладно. Дальше, когда вскрою, покажу. Итак, друзья, снял коробку. И вот смотрим. Значит, вот здесь вот у нас есть следы. Видно, что подшипник клинил. Но это просто следы. То есть тут даже выработки нету никакой. Просто видно, что подшипник, куда вставляется первичный вал, подклинивал. Значит, где этот подшипник находится? А вот он, сука. Это литературное слово, если кто не знает. Вот, но он крутится, но ему каюк. Вот. То есть он разработался. Но там он все, кирдык. Так что снимаем маховик, откручиваем вот эти вот болты. Вот. Откручиваем эти болты.
И вытаскиваем подшипник. Значит, сцепление вот вам покажу. Сцепление все целое, то есть нигде ничего. Шлицы. Все целое. Корзина. Вся целая. Все. Лапки. Выработки нету никакой. То есть все хорошо. Так что имейте в виду, у кого стоит этот подшипник, меняйте его сразу, чтобы второй раз сюда не лезть. Вот.